Ежегодно с 2014 года в нашем поселке проходит такая замечательная акция «Солдатская каша», где каждый горожанин может отведать 220 грамм фронтовой каши, попить горячего чая. Кроме того, сегодня у нас впервые в поселке проходит акция «Блокадный хлеб». 125 заветных золотых грамм блокадного хлеба сегодня в назидание и память мы раздаем каждому айкальцу. Чтите память, будьте достойны героев. Девушки, пару слов. Пару слов можно не надо? Ну скажите пару А слов. что Ну в говорить? честь праздника. Почему вы здесь? Потому что... Праздником. Сегодня праздник 9 мая. Сегодня День Победы над нацизмом, над фашизмом. Вот я здесь, мои деды воевали. Я сюда пришел почтить память своих предков, победителей. Спасибо, с праздником, с праздником. Наши деды воевали, это очень большой, великий праздник, святой. Мы каждое 9 мая машину нарядили, сейчас поедем на автопарад. Помыли, все готовы, каши поели. В общем, Спасибо. Спасибо. за нами победа. Спасибо. С праздником. С праздником. Взаимно. Вас тоже с праздником. Заходите, пойдем. Здравствуйте. Здравствуйте. С великим праздником. Спасибо. И вас с праздником. Спасибо, спасибо. Выдаем блокадный хлеб, 125 грамм на человека. Держи. 125 грамм блокадного хлеба. Недавно выяснили, что у супруга дедушка воевал. Спасибо правнуку, который раздобыл факты и все данные нашел. Праздник очень хороший, все благодарят, улыбаются, радуются, удивляются. Говорят, здорово, что такое придумали. У нас акция проходит 125 грамм блокадного хлеба. Это суточная норма во время войны, блокады Ленинграда. Норма ваша. Тут выдавалось по карточкам хлеб. Тут и Никогда не карточки выбрасывайте есть. хлеб. Карточки были именные. Праздник 9 мая, то есть День Великой Победы. То есть как это? Хорошо относимся. Спасибо. Кашу кушаем. Какашка. М? Какашка. Каша отлично. День Победы – это воистину великий праздник, который объединяет все народы нашей великой многонациональной страны. Неважно, кто у тебя были предки, к какой нации ты относишься. Если же ты живешь в России, значит, ты русский, советский, русский гражданин. И только вместе мы будем сильны. Только вместе мы сможем противостоять, скажем так, мировому коллективному западному агрессору. Только вместе Россия будет сильной, а когда будет сильной Россия, то в мире будет порядок. С Днем Победы, друзья! Мы на празднике Победы, потому что праздник наши деды заслужили, завоевали, чтобы мы жили, радовались, наши радовались дети, наши радовались внуки и радовались наши правнуки. Мы помним, мы гордимся своими защитниками.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, ваше отношение к данному празднику, что вас это связывает с данным мероприятием? Я здесь живу, в Айхале, Оль, что ты встал? уже давно. И здесь в 1961 году я в палатках жил, работал, отсюда в армию ехал. Поэтому я как первого строителя Айхала считаю себе. И после армии я остался в родине, потом после пенсии здесь приехал, жил и работал в Росохране. Ну, в этом празднике я что могу сказать? Я как сирот войны, отец я не помню отца, поэтому я не так, не очень уважением на сирот. Я образования не было, в школе не училась так, еле стал человеком. Поэтому я праздник, пока я хорошо живу, 83 уже у меня лет, поэтому как-то нарадую и печаль, если все. Большое вам спасибо. Мы хотели бы вас от всех жителей поселка Айхал, от Мирнинского района, от якутян, от россиян поздравить вас с великим праздником Победы, пожелать вам всего самого хорошего, счастья, здоровья, любви, никогда не болеть и прожить долгие и счастливые годы. Спасибо за хорошее слово. Спасибо вам за вашу службу. Дорогие друзья, от души вас поздравляем с Днем Великой Отечественной Победы! Желаем вам светлого неба над головой и крепкого здоровья. С праздником! Ура! Добрый день. Здравствуйте. С праздничком. С праздником. С праздником. Почему вы здесь на этом мероприятии? Потому что мы гордимся нашими дедами, прадедами. Спасибо им вообще за чистое небо над головой. Спасибо. Чтим память наших дедов. Как вы относитесь к данному мероприятию? Почему вы здесь? Очень отлично, у нас деды воевали, поэтому мы как бы решили поддержать первый раз автопробег, и как бы, наверное, все-таки должны это каждый делать. Спасибо большое. Память о наших предках. С праздником! С праздником Великой Победы! С Днем Победы вас! Спасибо, спасибо. Что все было хорошо. Мир во всем мире. вернулись, пацаны. Спасибо организаторам, что устраивают такие праздники. Огромное им спасибо. Спасибо всем людям, кто приехал, почтили память всем нашим дедам, прадедам. Огромное спасибо нашему поселку. Спасибо большое. Что для вас праздник 9 мая? День Победы в Великой Отечественной войне. Ну и в принципе память всем умершим на войне. Всем нам, дорогим людям. Что для вас значит этот праздник? Почему вы сюда приехали? Очень много значит, особенно сейчас, в это время. Поддержать сейчас нашу армию, наши силы. Благодарны дедовьям своим. Очень-очень. Решили отдать долг.
Вот с девчонками приехали. Здравствуйте. Днем Победы с праздником. День Победы, великий день. Победа Советского Союза. Фашистами. Свобода, мир, дружба. Не Спасибо. было победы, не было бы нас. Данный праздник — это память наших дедов и знак освобождения России от фашизма. И хотелось бы, чтобы таким праздникам даже пандемия не мешала. 2 года мы потеряли. Добрый день. Ну, праздником. теперь вы с праздником. Пару слов скажите, что для вас значит праздник 9 мая? Ну как? То, что и для всех, для всей страны. Без слов. Это победа. Настоящая победа. Дань отдать дедов, бабушек, которые в свое время сделали этот день торжественным. Thank you.